Я з вами, як завжди, у цій порі найкорисніша програма Час порад. І сьогодні ми дізнаємося про те, де у Дніпропетровську городяни та переселенці зможуть зняти стрес. А у другій частині нашої програми ми переконаємося, що вугілля має ще й інші властивості. Тож осінь починається, розпоч... розпочніть її оригінально та неповторно. А ми вам у цьому залюбки допоможемо. Тож не перемикайте, попереду найцікавіше. Якщо вам подобається малювати, танцювати або співати, або у вас взагалі є якийсь інший талант, і ви хочете поділитися з ним з оточуючими переселенцями або городянами, то вам обов'язково треба завітати до нової ізостудії у Дніпропетровську. А що це таке? Та, взагалі, як туди потрапити? Дізнаємося прямо зараз. А допоможе нам цьому наші наступні гості. Знайомтеся. Прес-секретар БОБФ допомоги Дніпра, дільцова Ірина та художник-волонтер Здоровцов Олександр. Мої вітання. рада вітати вас у нашій студії. Тож, Ірина, мабуть, перше питання моє до вас. Розкажіть, взагалі, що ж це за така ізостудія та де її можна знайти. З началом вооруженого конфлікту на території України такое євлення, як внутрішнє приміщення, приобрело значительних масштабів. На данный момент Днепропетровск является одним из основных пунктов назначения вынужденных переселенцев. Наша общественная организация, благотворительный фонд «Помощь Днепра» была создана 6 июня 2014 года в городе Днепропетровске для оказания помощи вынужденным переселенцам. За год своей деятельности мы... Наш координационный центр посетило более 26 тысяч, и угу. мы оказали помощь около 100 тысячам вынужденных переселенцев из Восточных да, областей Украины и Автономной Республики Крым. Вот. Многие бывшие жители Донбасса сейчас приняли решение остаться жить в Днепропетровске. Вот. Поэтому на сегодняшний день нашей приоритетной задачей является их социальная адаптация, их поддержка и интеграция в нашу местную громаду. Вот с этой целью мы реализуем ряд социальных проектов. Угу. Вот для того чтобы как говорится, выстроить конструктивные взаимоотношения вынужденных переселенцев с нашей местной громадой, вот, а также сократить напряжение в обществе. Одним из таких проектов, социальных е -е проектов, является я... да, наша студия изобразительного искусства. Вот, открытие студии изобразительного искусства было приурочено ко Всемирному дню беженцев. Угу. Вот, эту идею поддержало региональное представительство управления Верховного комиссара ООН по делам беженцев. Они э, нам помогли выделили средства на закупку всего необходимого инвентаря для проведения занятий, вот, и собственно наша угу. студия начала работать. Это а, вас наш... ООН, Да, ]ожу. да, совершенно угу. верно. Вот ремонт в помещении уже был сделан нашими силами силами волонтеров. Вот мы угу. привлекли талантливых профессиональных и опытных художников-волонтеров, которые согласились работать в нашей студии на добровольных началах. Занятия в студии проводятся совершенно бесплатно для переселенцев, для маленьких и взрослых переселенцев, вот, а также для местных жителей Днепропетровска, которые относятся к социально незащищенным категориям mm -hmm. населения, вот. То есть э, наши преподаватели, э, вообще занятия с живописью, они очень полезны как для взрослых, так и для детей. Потому что взрослые, они могут прикоснуться к прекрасному, прикоснуться к искусству, да, а также отвлечься от своих каких-то повседневных забот. Что касается детей, то для них такие занятия также очень полезны. Вот. Наши замечательные преподаватели помогают раскрыть творческий потенциал детям. Вот. Это также их обогащает... Э, обогащает их внутренний мир, вот, ну и, конечно же, формирует правильные ценности. Наши mm -hmm. замечательные преподаватели, они э, обучают техники и приемам э, рисунка, э, помогают раскрыть творческий потенциал, вот, ну и также э, сформировать, скажем так, умение видеть прекрасное в обыденном и воплощать это все в рисунке. Я так разумею, еще Александр у нас, ей как раз представник... Да выкладача так, волонтер-иллюстратор, а чьи примало Александр выучился у разработке, обработке и тщеты из студии размалевывал, и Чи вы выключно, как выкладач там выступает в роли выкладчая? да, я как преподаватель выступаю. Это получилось чисто случайно, потому что на самом деле первая организация, к которой мы обратились, мы переселенцы из Донецкой области была организация «Допомога Днепра». И потом, через какое-то время обратившись, я просто случайно обнаружил, что есть помещение из-за студия, и там есть профессиональные краски, там есть пастели, там есть сангина, там есть для живописи холст уже загрунтованный карандаши, уголь. Я говорю, а что это у вас здесь? А это вот мы вот деток хотим, но у нас нету, некому. Я говорю, ну давайте я попробую, как бы я не профессиональный художник, я самодеятельный художник. Угу. И я этим как бы занимался в молодости, живописи, обучался и рисовал. Потом это как бы оно ну, не то, что прекратилось, просто я этим пользовался всю жизнь, чтобы, когда мы создали фирму по ремонту помещений mm. и дизайн, то есть он был все время мною разработан, я опирался на то, что я приобрел в молодости. На навыки малювания свои, так? Да, конечно, и поэтому я как бы окунулся опять в ту среду, в которую я в которой я был тогда. Дети приходят э, самые, самых разных категорий. И маленькие, и повзрослее, и уже взрослые, я так считаю. Очень Но... а важко с ними працювать, адже не непосыдливее. Нет, мы как бы находим это все, потому что задача не создать профессиональных художников, а научить видеть хотя бы приобщиться к искусству, начинать понимать, что такое светотень, рефлекс, блик и так далее и тому подобное. Поэтому они восторженно это все воспринимают, когда у них получается. Мама приходит и говорит, то тебе это нарисовал? Да. не верить своим очам. Да вообще их дети могут так и сделать. Да, Это поэтому... приятно. Вас даже очень заблищали, когда вы начали говорить про фарбы, про то, как попали де за студии Мне кажется, это первый показник того, что у вас будет сердце за это. Это очень хорошо. Ирина, а что до за студии Где она находится? И я так понимаю, что не только там художники, есть еще какие-то другие направления, так? Чи вона... да, безусловно. А, помимо Почему? студии изобразительного искусства, у нас также есть различные кружки, на которые мы приглашаем всех mm -hmm. желающих. А, это Студия «Кройки и шитья». Это обучение танцам, хип-хопу и восточным танцам. Mm -hmm. Это творческая мастерская, где проводятся различные мастер-классы для взрослых и детей. Мастер-классы по изготовлению вкусной сладкой карамели для детей. Мастер-классы по изготовлению украинских кукол-мотанок и предметов ручной работы. Вот. Поэтому я думаю, что каждый желающий найдет себе что-то по душе. А где находится студия? Все находится на базе нашего координационного центра. Дніпра, по вулиці, проспект Карла Маркса, 119 А угу. А в які дні проходять ці майстер класи та взагалі де можна знайти інформацію щодо цих майстер-класів? Змінюється програма чи вона завжди одна і ж Повторюється? Ні, у нас постійно з'являються якісь нові направлення. Майстер-класи проводяться, як правило, раз в місяць. Но все расписание у нас есть на нашем официальном сайте uh -huh. www.adnepra.com.ua вот, Там в разделе Мероприятия можно найти расписание всех наших занятий. Uh -huh. вот, помимо этого, у нас есть официальные группы в соцсетях. Uh -huh. Мы там тоже оперативно обновляем и размещаем информацию. Так, но ну я гадаю, что наши глядачи записали сайты, а э, а э, и они, может быть, так знают. А что до мальюнки Фёдора? Вот приходят дети, вы с ними выгадываете какие-то идеи, или вы їм им волю фантазии, Вони они те, то, что хотят, то, что видят. Нет, сначала мы начинаем с того, чтобы как бы приобщиться через классику. Угу. Мы э, рисуем формы определенные, простые потом их усложняем, потом это может быть кувшин там, или яблоко, дыня. И сначала в очень простом таком варианте, даже без цвета. А потом начинаем добавлять цвет. И бывают такие уроки, которые дети сами на вольную тему рисуют то, что они хотят. То есть я даю им пастель, это мелкие Разноцветно их много. Конечно, у них сразу глаза разбегаются, они теряются. Но, тем не менее, как бы это тоже полезно для того, чтобы понять, что они хотят нарисовать, изобразить из прошлой жизни или то, что их сейчас окружает. А вот малюют больше с кровавыми кольорами, или наоборот, больше серыми, темными? Есть какая-то тенденция, возможно? Ну, понимаете, очень тяжело детям, если ты сразу дашь все цвета, mm -hmm. они теряются, потому что к этому надо подходить более э, осторожно. И когда я им разрешаю все рисовать, вот пожалуйста, то ну, не всегда получается то, что хотелось бы. Поэтому, когда мы начали рисовать с Ангиной и они увидели, что рисунок может быть чуть-чуть светлее, темнее и теплее или холоднее, то это их, конечно, привело в восторг. Сдобывало, да? Да, да. И впоследствии мы, как бы, у нас задача стоит перейти к живописи, потому что, чтобы подобраться к цвету, нужно сначала научиться скупыми цветами показывать холодное, теплое, светлее, темнее. Потому что ну, это тоже есть техника живописи, она разная. Если раньше рисовали цветными лаками, рисуют, пишут подмалевок, потом лак, он просыхает, потом еще дальше, потом еще. Поэтому это эпоха возрождения на нас смотрят э, те лица, которые были написаны тогда, это цветными лаками, а потом появилась эпоха а-ля Прима, э, по-сырому и импрессионизм. Ты выходишь на пленер и за один час пытаешься все поймать, все те чувства, которые исходят от природы. Угу. Пани а, еще до Изо студии. Взагалі, які у вас майбутні плани? І я так розумію, ви зараз також продовжуєте шукати волонтерів, які б хотіли працювати у студії. Саме яку роботу потрібно виконувати і куди можна звертатися. Що да. касається наших дальнейших планів, ми плануємо розвивати нашу студію зобразительного mm -hmm. вот Ми прикликаємо всіх желаючих. научиться красиво рисовать, посетить наши занятия. Вот. А также волонтеров, которые желают работать с переселенцами, угу. которые желают это делать от души, с чистыми намерениями и, как говорится, приобщиться к общему делу помощи. До социальной Волонтеры. работы. Да. А обратиться, я так понимаю, до вас, або до Центра Допомоги Днепра? Так? Да, да. Они могут обращаться. У нас есть телефоны горячей линии. Угу. Они могут позвонить по-любому. З телефоном гарячі лінії, і вот, зв'язатися з нами. Пане Олександре, а щодо занять? Ви кажете, що заняття продовжуються і час від часу ви додаєте якісь кольори. А скільки взагалі тривають ці заняття, коли вони почалися, і як довго ви плануєте з ними займатися з дітьми? У ну, вас є вже якісь окремі групи? Чи можна приходити і зараз також приєднуватися? Звісно, можна приходити. і Мы примем всех. Просто есть категории более маленькие детки и постарше. Поэтому сначала, когда мы стартовали, стартовали это месяц, да, где-то так. В июне месяц. Да. Угу. То как бы сейчас это все актуально, и сколько времени на это в дальнейшем уйдет. Ну, пока я смогу это все делать, то это, наверное, будет и год, и больше. Потому что тема переселенцев, мы уже себя начинаем приучать к тому, что мы не переселенцы, а нужно внедряться в эту жизнь. Угу. И туда, ну, не хочется уже возвратиться, нет смысла. То есть ищем новые пути, чтобы это этот город стал нашим домом. Так, это правильно, и я впевнена, что все выйдет. А... так. <laughs> так, а еще до диток. ось ну, они приходят, и треба записываться в группу, или просто, например, почу, ну, нашу программу, и батьки решили привезти, так, помалювати. Сразу. Просто приходят, и вы за вековыми критериями якось... У нас нет никаких ограничений. Никаких ограничений. Ни по возрасту, да, ни по уровню подготовки. И даже если дитина не умеет малювать, все равно оно может приєднатися. А, да, никто не умеет малювать в том смысле, в котором как бы, мы понимаем, что вот красиво рисует. И я детям говорю, форма это не самое главное. Самое главное, они начнут видеть, они потом этот мир начнут украшать, преображать. И это толчок для последующей жизни. Я не думаю, что все там станут художниками, но это им все-таки пригодится. Mm -hmm. Потому что появятся какие-то навыки. Ну, маленькие детки, они не могут даже держать правильно карандаш, он дрожит. Mm -hmm. Наработки появятся, мышцы определенные, то есть... Ручками они начнут лучше работать. Только моторика улучшится. Да, улучшится и восприятие мира. Ну так, стану больше яскравым-то чем... Ну да. Пані Ірино, а щодо взагалі вашої організації? Ми трохи поговорили про неї. Можливо, ви більш детально ще розкажете та про майбутні плани. Я так розумію, що окрім Ізостудії ще є якісь проекти, так які ви плануєте в ближайший час. Мабуть, розкажіть про них. Да, що стосується наших нових проектів, то зараз ми плануємо відкрити. компьютерный класс угу. для переселенцев и жителей Это города. также будет в институте? нет нет это будет проект. отдельный проект да, отдельно проект а также э, у нас мы хотим открыть э, кабинет психологической поддержки угу. для переселенцев помимо этого у нас есть уже кабинет правовой поддержки угу. где переселенцы могут совершенно бесплатно получать консультации по правовым юридическим вопросам вот, то есть в социальном направлении мы собираемся развиваться и дальше. Uh -huh. А я так понимаю, у вас люди, которые занимаются всем этим, они также волонтеры на волонтерских засадах. То есть никакие деньги за свою работу они не получают, правильно? Да. А как вы мотивируете людей работать? Вы знаете, я думаю, что изначально уже люди приходят с какой-то внутренней мотивацией. То есть у них есть потребность помогать, у них есть потребность быть полезным обществу. Вот поэтому это люди, которые приходят изначально с желанием, с большим желанием сделать что-то хорошее, что-то доброе, что-то светлое. Вот поэтому добро. не приходится особо утруждаться, прилагать каких-то усилий. Только есть такие люди, мне кажется, все будет хорошо. Да, да. Тоже, а еще хочу поговорить про малюнки. Вот я, например, не умею малювать, как вы и сказали, но хотела бы научиться. Вот с чего нужно начинать? Можливо, уявляти что-то, або читатье какие-то книги, можливо, звертатися до якихось то чи щось таке. Значит, это все просто на самом деле. Есть техника рисования, есть техника живописи. Это этим владеет как бы каждый человек впоследствии, который к этому приобщается. То есть это подмастерье научиться рисовать это еще не значит что ты стал художником техника рисования она с одной стороны проста с другой стороны она может быть очень разнообразна и просто есть классическое восприятие рисунка что такое рисунок рисунок это может быть линия это может быть пятно если мы рисуем углем, то угу. это пятно. Это ближе к живописи. Мы формируем объем. А если это линия, то это абрис. Это что-то такое более плоское. Поэтому если ручки дрожат, это не значит, что это будет плохой рисунок. Вот поверьте. То есть есть дети, которые больны, угу. паралич детский. И они такие рисунки делают, что не поверишь, что это ребенок делает. Поэтому как бы творчество это немножко больше, чем то, что мы привыкли, вот ты умеешь рисовать, это точь-в точь. Нет. Когда появилась фотография, то задачи живописи, рисунка они изменились. Вот до этого было точь-в точь, так чтобы написать лицо Барина, усики все прописать, mm -hmm. там глазки блестели. Если это дама, то так, чтобы показать в тумане личика, это называлось сфумата. Поэтому фотография, она двинула рисование и живопись немножко в другую в сторону абстракции. Появились после этого направления разные, тот же импрессионизм когда все засияло именно в цвете. А вот что до, мы поговорили про детей, а что до взрослых, Я ж так понимаю, доросли у вас так уж малюют, так? Да. А, ну, с детьми ж простейше. Им сказал, они э, сделали, а как с взрослыми, Слушаете вам, они вас или нет? Не, ну, конечно, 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 нет нету такой жесткой программы то есть обучение под каждого человека. Вот насколько ты это умеешь, вот настолько это тебе необходимо. И душить его, ты вот сделал не так, вот надо вот еще 50 раз нарисовать, никто не собирается, потому что человек скажет, ой, а мне неинтересно. Поэтому приходят люди, те, которым интересно, и им интересно себя испытать, на какой стадии они, что они могут. Так я зрозуміла, пані Ірино. А щодо студії взагалі виникла ідея, ви розповіли, як, а я так розумію, ви приймали участь у створенні всього цього, так? Ні, не зовсім. Ну а взагалі, чия це була ідея всього фонду, чи можливо якась ситуація вплинула на появу його? В принципе, да, поскольку наш фонд уже движется вот в этом социальном направлении, развивается активно, то в общем-то эта идея, да, возникла у волонтеров, mm -hmm. которые работают в нашем фонде, вот у людей, которые каким-то образом причастны к изобразительному искусству. Mm -hmm. вот, поэтому такая идея возникла у творческих личностей, и нам удалось ее воплотить в жизнь уединять всех творчих да, да. из студии, потому что понимаете, как уникальность нашего центра состоит в том, что у нас работают люди различных профессий, угу. и у каждого есть свой жизненный опыт, у каждого есть какие-то идеи, масса креативных идей, которые могут быть воплощены в жизнь. Вот, поэтому идеи рождаются у различных людей, и они становятся популярными, потому что все это делается от души прежде всего. це найважливіше, коли від душі воно по-справжньому, та воно має сенс. Ну і наостанок, ваші побажання нашим глядачам, можливо, звернення щодо до волонтерів, просто до наших горожан, щоб вони приходили до студії, ваші слова. Ну, з вас, Ірина, мабуть, почнемо. Так, да, ми приглашаємо всіх бажаючих, е, посіти наші заняття в студії образовительного мистецтва. у нас ніт никаких обмежень. Просто придійте, потому що что... вообще искусство рисовать может э, овладеть каждый человек при желании. Поэтому приходите, и я думаю, что вам понравится, что вы сможете реализовать свой какой-то творческий потенциал. Вот. Приглашаем всех. Панал Александр, еще до вас. Я тоже присоединяюсь. Пусть приходят все дети, которым это интересно. Пусть приходят местные, которые рядом там живут и живут. Все-таки это будет тоже для них какой-то толчок. И плюс толчок в общении с переселенцами, mm -hmm. и это важно. Да, Я... мне хотелось бы еще так сказать о том, что наши местные жители да, Днепропетровска, они не должны оставаться равнодушными к проблемам переселенцев. И очень, переселенцам очень важно чувствовать поддержку в их лице. Поэтому, может быть, таким образом взаимодействие друг с другом, посещая там, совместные какие-то занятия, может быть, люди начнут лучше понимать, с чем довелось столкнуться тем людям, которые были вынуждены покинуть свои родные дома может быть, проникнуться каким-то сочувствием и желанием помочь этим людям. Вот. Просто людям не хватает простого человеческого общения и понимания того, что их здесь принимают вот и что им здесь рады. Дякую вам за участие, за то, что вы делаете. Действительно, и студия ⁇ это чудовая идея. Я уверена, что она будет развиваться, расти, и с каждым разом у вас будет еще больше таких интересных курсов, еще больше волонтеров. И дякую вам за, за ваши глаза, за вашу щирость. Це мені дуже приємно з вами було спілкуватися. А ми з вами на цьому не прощаємося, бо вже зараз наша в кухар готує вам паштет зі смородиною за нетрадиційним рецептом. Тож не перемикайте смачні секрети прямо зараз! Вітаю! Сьогодні ми з вами приготуємо щось дуже-дуже цікаве. Це буде паштет. Паштет з курячої печінки, а цікавий він буде тим, що він, по-перше, зроблений за рецептом моєї мами, а по-друге, він буде з яготами. Сьогодні ми його будемо готувати з курячої печінки та з овочів. Додамо трошки цибулі, картоплину, морквинку та чесничок. Ще ми будемо додавати сіль, спеції, трошки цукру, трошки борошна. І я вам розкажу декілька секретів, як зробити печінку ніжною та смачною без гіркоти. Перший секрет ніжної та смачної печінки це замочити її в молоці. Заливаємо нашу печінку склянкою молока і залишаємо так десь на півгодинки. А тим часом можемо порізати овочі. Починаємо з цибулі. Цибулю різати мілко не обов'язково. Тепер морква. Морква готується довго, тому її треба порізати дуже дрібними шматочками. Це суттєво прискорить процес приготування. Зараз ми трошки протушкуємо овочі на сковорідці. Добряче розігріваємо сковорідку, додаємо трошки рослинної олії, як перевірити, чи олія вже нагрілася достатньо. Піднімаємо кришечку і тримаємо руку ось так над сковорідкою. Якщо тримати не сила, це означає, що масло вже готове і можна всмажити. Наша олія розігрілася. Засипаємо овочі. Можна трошки зменшити вогонь. Важливий секрет приготування соковитого паштету номер 2 Нічого не солимо та не приправляємо до самого кінця. І якщо ми посолимо наш паштет у самому-самому кінці, усі його компоненти будуть набагато більш соковитими. Готуємо овочі, поки вони не стануть трошки м'якими. Печінка у нас була замочена в молоці. Ось трошки цього молока наливаємо на сковороду. Щоб перевірити ступінь готовності овочів, протикаємо картоплинку виделкою чи ножиком. Ще треба трошечки-трошечки потушкувати. Тепер додамо десь півстакана борошна. Так, смак буде дуже м'яким. Можна використовувати звичайне борошно. Або можна використати, наприклад, вівсяне. Борошно мені так більше подобається, бо тоді у паштета є такий легенький м'який вівсяний присмак. Коли овочі майже готові, додаємо нашу печінку з залишками молока. Це дуже-дуже важливо. Третій секрет приготування печінки це готувати її не більше 5 хвилин. Не бійтеся, що вона буде не готова. У крайньому випадку можна вимкнути вогонь та залишити її трошки достигнути під кришкою. Перемішуємо та готуємо на слабкому вогні. Зараз..